Слов'янськ відвідав губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. В рамках робочого візиту новопризначений керівник завітав до Слов'янського педагогічного ліцею, будівля та учбові класи якого постраждали від обстрілів. Там, де зараз пластикові вікна, гуляв вітер, а за новими шпалерами скриті вибоїни від осколків. Перед ремонтом довелось виносити не тільки будівельне сміття, але й навіть асфальт, що летів у вікна з двору. Перед відкриттям робота по відновленню була проведена титанічна, тому колектив сподівається на повернути усіх членів ліцейського братства до лав рідного учбового закладу. Цього у нас не навчається 260 учнів. Було 360, 100 учнів. Ми втратили ну, внаслідок того, що звичайно була така розгубленість діти не знали, чи повертатися, чи не повертатися. І ми замість трьох класів відкрили потрібно два класи, повертатися. Потрібно, потрібно повертатися. над цим потрібно, щоб всі поверталися. назад. Ну, бачите про війну нагадує зараз дірка дошці. И вот там было выбито, не пострадал только телевизор, который был видно выше, чем была хвиля. Запевнивши керівництво ліцею у тому, що обласна влада робить усе можливе, аби швидке відновлення інфраструктури було можливим. Губернатор виїхав до одного з найвідоміших будинків Слов'янська. Жахлива картина руйнувань будинка по вулиці Бульварна, 4 облетіла увесь світ. Зараз тут є зміни, з'явився паркан. До роботи готується підрядна організація, послуги якої замовила облрада. Нестабільність економічної ситуації не дозволяє назвати кінцеві строки виконання ремонтних робіт, але попередні прорахунки вже є. В первую очередь да, будет закрываться тепловой контур. В разрушенных частях вставляются оконные блоки, утепляются стены соседних квартир. И постепенно будет производиться усиление. Все вот эти плиты, которые торчат, их нужно срезать. Но ну, срезать таким образом, чтобы они не разрушили оставшуюся часть здания. А это определенные сложности вызывает. Поэтому сейчас проектировщики делают необходимые расчеты. Как выполнить демонтаж, не нарушая оставшуюся часть здания. А кто выступает в роли заказчика подрядчика? Подрядчик это подрядная организация, предполагаемая подрядная организация. Это International Boot Group, а в роли заказчика. Бюджете. Ну, прогнозы, когда мы восстановим? Прогноз минимум 5 месяцев вот, на полный комплекс работ. До нового года завершаем демонтажные все работы и усиление конструкции, для того, чтобы в зимний период не было деформации здания. А люди где находятся вот с этих разрушений? У них есть Расили. отдельные квартиры, их Расили, расселили. Да? Да. Вот. Но тепло во всем во доме? Все, вода во всем есть, доме. Да? Дом живу, во дом. Вода, электроэнергия, вода, теплоснабжение, подъезд, да. да. Вот. на першому етапі ми восстановим лестничную клетку, несущую конструкцію здания і перегородку для того, щоб жильцы сусідніх під'їздів там не було потери по тепловому контуру, щоб в зиму люди могли вийти нормально. І восстановим остеклення. вот то, що розрушено там з обратної частини много окон вылетело і лісову сторону. От. А вторым етапом почнемо восстанавливать уже квартири. Проект відновлення бульварної 4 передбачає і відновлення квартир без меблів під ключ. Самі ж мешканці будинку про таке поки. и не мреют. Расчарование от в разноманитных управленцев на максимуме. Все лето наш председатель, как ото то во все, извиняюсь, щели тыкалась, тыкалась, а ее ножкой отбрасывали, отбрасывали. Но от второй день, как появился забор, будем надеяться, что еще и строители появятся с новым губернатором вместе. Честно говоря, в плохое верят уже больше, чем в хорошее. Вы живете так в этих квартирах, как и жили раньше? Я во втором подъезде, моя квартира осталась вон целая, а противоположная квартира ушла в этот провал. Что сделала для этого государства, чтобы они не получили вот такой эффект? У свою чергу областное керівництво налаштовано на результат. Ну, буквально позавчера я разговаривал с премьером Гройсманом, он мне сказал о том, что уже... Выделило правительство 200 миллионов, и они уже практически пошли на расчетные наши счета. И есть сегодня серьезные планы для восстановления жилья, и я это держу на своем личном контроле. Так что можете передать жильцам, что власть есть, и она будет заботиться о них, и будут приниматься все меры для того, чтобы как можно быстрее... відновити У розрізі робіт, що вже були проведені для відновлення інфраструктури постраждалих міст, Олександр Кіхтенко відзначив допомогу волонтерів і додав: людям треба потерпіти і ще місяців з п'ять. Швидше відновлювальні роботи виконані бути не можуть. Це відділення їм спасія, і вони багато і полезно роблять для государства. Що касається бюджетного фінансування, на сьогоднішній день суми не підйомні. неподъемные суммы. И сегодня, на сегодняшний день мы более детально делаем расчеты, делаем сметы рабочие. С бюджета, бюджетных денег явно на сегодняшний день не хватает. Откуда им взяться, если мы говорим сегодня о регионе нашем, Донецкой области, сегодня поступления в бюджет резко сократились. Это одна из моих задач, восстановить производство в регионе, дать возможность развиваться малому и среднему бизнесу для того, чтобы были поступления в бюджет. Все-таки дотаций очень много требует сегодня Донецкий регион. Ну, это особый статус этого региона. Есть понимание президента. Я думаю, что будет и понимание нового правительства, которое будет в ближайшее время приступит к работе. Я надеюсь на то, что мне удастся организовать четкое взаимодействие с правительством в вопросах восстановления Донбасса. Кроме бюджета, какие средства приведут? Ну, мы сегодня проводим переговоры с инвестиционными фондами. Есть разные предложения, есть общественные организации, есть ООН, проводим переговоры. Но я скажу мое личное мнение, что эти программы есть, желание есть работать, но сказать, что оно будет уже сегодня, я не могу. Все рассчитывают на 2016 год серьезные программы. Ну и вы же понимаете, пока не будет восстановлен мир в регионе, серьезные инвестиции не пойдут. Потому что задача номер один – это восстановить мир, прекратить стрельбу. Тогда можно рассчитывать на развития региона и я вижу уже на сегодняшний день, что на Донбассе очень большие возможности. И если правильно использоваться ими, то жители почувствуют это. Сегодня есть возможность создать новый Донбасс. Но зима идет, успеете ли вы? Обеспечить? Вы понимаете, на сегодняшний день нету такого волшебника или волшебной палочкой, которую бы взмахнули и сразу все восстановились. Ну, это процесс, это труд. Даже вот этот подъезд, хотим мы, не хотим, мы можем сколько угодно сюда бригад загнать, но раньше срока установлено как 4 месяца где-то, ну, 5 месяцев должно пройти. Это быстрее мы просто реально не сможем усилить.